Ну что, вылезаешь? Да, сейчас. Давай, я снимаю. Сейчас надо одно дельце сделать. Так, пожалуйста. Плохая идея. Это не надо снимать. Что там заснял? Все. Могу передать так. Давай, чай что ли налей? Чай нальешь? Эту открыватель. А, не нажимай на нее, выкручивать надо. А что будет, если нажать? Ну, можешь попробовать нажать. Забьется она, потом протекать будет. Она... Костер сфоткнешь. Я на видео снимаю. А на телефон не идет? Тут качество не получается. Что-то такой эффект от снега. Какой костер ты зачем тушишь? Да не потушится, слишком мало. Ой. Во, нормально, поджаривается. Давай еще, можешь хлеб снять, погрызть. Вот тут плохо показывает. И вот... Да! Ладно. В огонь его так несу и говорю, к углям. Ничего. Вон опять в огонь суешь. Ты где угли? Ну, я где угли? Левее, а ты прям в огонек суешь. Подкоптить хочешь, что ли, сосиску? Не. Ну, хотя можно. Как у меня ботинки держатся. Жарко тебе, что ли? Лицо только. О, хорошо. Теперь не жарко.